Сейчас задам один единственный вопрос. Вы на него ответите честно. Какой месячный бюджет в представлении вашей семьи? Начинаем с 10 тысяч долларов, заканчиваем конца нет. Я называла цифру, исходя из того, где я живу. Израиль очень дорогая страна. Садики в Израиле очень дорогие. Машины, страховки. Это все стоит больших денег. Я думаю, что изначально 10-20 тысяч долларов. Передо мной было две участницы, которые назвали такие суммы. Вы общество, которые я, напевно, за все свое жизнь не видел, а это месячный бюджет. Вы что, чем такие суммы называть? Я перепытал месячный бюджет семьи. две 3 тысячи долларов. <свят> Деньги это болезнь. Пять, шесть, вообще наплевать. От двадцати тысяч фунтов. От двадцати тысяч долларов. Доллара фунты. Олег еще на меня такой, когда я сказал двадцать тысяч. Он такой. <свят> Удивился. Он. Чуть не упал со стула, потому что там озвучивали такие цены, такие суммы. Ну, которые в принципе слыханы. Потому что это на семью, это же не только на меня. Квартира, там то, все пятое, десятое. Это все туда-сюда. Меня обеспечивают родители. Сколько я попрошу? Столько дают. Якщо самые найбільші суммы мені давал папа, это на украшення. Тисяч 20, ну, ну може, ну, 30, ну, машину, якби знову купить. Уже третій. Зі старту було б класно 5 тисяч доларів. Це було б дуже кльово. Дійсно, я так вважаю, бо я хочу собі дітей і хочу е, не одну і навіть не дві дитини в е, ідеалі. Мені б дуже хотілося б мати, може, чотири дитини. Е, я думаю, що на старті 10-20 тисяч доларів на пару вистачить. Даже просто по Украине посмотреть. Либо еще давайте по миру посмотрим. Ну, у кого такие деньги? Это проценты, это считанные проценты. Очень маленькое количество людей. У меня в голове цифра 10 тысяч долларов. От там 8 тысяч долларов it's окей. Okay. Я так прикину, наверное, 30-50 плюс. Тысяч. Хорошо. Да. Я про... а, дальше, в а, дальше, жив... а дальше согласен. Вы в Украине, да? В Украине! Понимаете, что я из Германии приехал, и у людей таких зарплат нету, вы это понимаете все? Я немного протек, если честно, прям меня чуть-чуть бомбануло. Вы меня, вы меня поломали, реально. Его прям агрессия была, прям возмущение у него такое было, ну его прям зацепило. Я думаю, боже мой. Я вхожу в Германию в топ 20 зарабатывающих э, процентов ребят, как бы, а у меня даже близко таких денег, о которых...